Это даст возможность сегодня всем нашим туристам, которые проезжают. Мы вы видели заправки, которые там, ВОК сегодня, где можно отдохнуть, воды попить, кофе, чай и легко отдыхать на Херсончине. Я сегодня прошу всех наших туристов, всех наших жителей Херсон, за те неудобства. Вас тоже прошу прощения, что вы постояли в пробке во время этой работы. Но я хочу сказать, что они работают и ночью, и днем. Понятно, что сегодня именно когда до 38-40 до градусов нужно укладывать асфальт. Потому что когда идет дождь, когда осень, тогда качество, то, которое мы бы хотели, оно не получается. И те задачи, которые сегодня поставлены перед автодором сегодня руководитель. Савченко Николай Николаевич, который тоже четко выполняет все задачи, которые мы ставим. И я сегодня был удивлен, вот эти на протяжении 10 километров, насколько быстро за неделю они начали выполнять эти работы. Вы сами говорите, что удивлены, а вторая, поехали, да, да и приезжали. Я даже стоял, вот пока мы смотрели качество, они уже где-то 40 метров дороги построили. Это очень важно сегодня, оперативность и именно слаженная команда. И не только сегодня мы просматриваем мы видели, что асфальтовый бетон, и все ограждения, все знаки освежаются. То, что мы, первое, это аграрная область, второе, мы туристичная область. И когда все люди, которые проезжают через Херсонщину, они должны с настроением проезжать и с настроением уезжать. И самое главное, это, конечно, те аварии, которые случаются на дорогах. Надо все делать, и, и все мы должны настроены на то, чтобы чем меньше была Херсонская область аварийной. И для этого все усилия прилагаются, и я думаю, что до конца года мы закончим эту дорогу в крымском направлении, и на следующий год еще улучшится больше поток туристов на Херсонщину. Это сегодня очень важно, и сегодня самое важное еще, что Именно с этой трассы будут заезжать тот же торгово-культурный центр, в эпицентр наши жители Херсонской области, для того, чтобы можно было развивать каждый уголочек Херсонщины. И чтобы можно было посмотреть тот же культурный центр, где можно вот сейчас жара, там система кондиционированная. Зимой, наверное, перед Новым годом можно будет удобно скупиться, не ходить, чтобы снег на голову шел, там, Собили, или вода да. копала. Все это делается для людей. То, что мы пришли <как> и работать, чтобы люди почувствовали это. Это очень важно сегодня. Может, сегодня кто-то не замечает это. Может быть, понятно, что у власти есть, может, какие-то недостатки. Но, понятно, надо э, говорить и подсказывать. И мы выслушаем всегда, когда нам говорят. Но мы стремимся работать только для людей, для того, чтобы нашим херсонцам и всем украинцам было удобно жить на Украине, в том числе и на Херсонщине. Анатолий Семенович, до конца эфира остается несколько минут. Я пропоную присвятить их перспективным проектам На нашій Херсонщині і поговорити про розбудову промисловості, тому що раніше Херсонщина була лідером у промисловості, була індустріальним таким регіоном, багато підприємств працювала і зараз є такі амбітні плани відродити також цю історію, зробити Херсонщину потужним промисловим центром. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до цього? Чи це реально? Ну, я перед этим говорил, вообще мы как бы Херсонщину сейчас как бы, ну, больше так рекингуем и говорим, что Херсонщина аграрная, то, что все тех технологии, которые у нас разработали сегодня, и культура выращивания овощей, фруктов, на выше, даже голландцы сегодня удивляются, то, что сделано в Каховке. И сегодня мы видим туристичное направление. То есть сегодня туризм, имея Черное, Азовское море, ну, развивается, и сегодня мы очень много сделали. Мы пригласили много журналистов, которые приехали Вы помните, что то холера на Азовском море, то еще какую-то рекламу сделать. Сегодня полностью стоят щиты рекламные, что отдыхай именно на Херсонщине, что здесь и арбузы лучше, и море лучше. Но понятно, за производство надо никогда не забывать. Это очень важно для Херсонщины. И то, что мы сегодня создали инвестиционный климат, я радуюсь на душе, например, проект Небулона, который построен сегодня в Береславском районе, в Казахском. Мы где-то месяцев 5-6 подготавливали документы все, которые были, чтобы они работали согласно законам. все. И за три месяца Герой Украины Водотурский построил этот проект. Это терминал. Он был очень удивлен. Это был у него 32-й проект. Нигде он в Украине так не строил, как на Херсоне. Но сегодня всем рассказывают, что именно условия на Херсонщине, именно возможность Херсоне строить лучше, чем в любой области Украины. Сегодня он будет строить и в Генетический наследь, вот мы сейчас разрабатываем этот проект, и в Новоронцовке. То, что именно делом, именно организационной работой всех структур, все структуры наши стают консультантами для решения вопросов для инвестора. Это очень важно, что сегодня все поняли, и наши херсонцы, все руководители, все чиновники, когда-то когда были препоном. И этот проект сегодня уже принимает первые автомобили наших фермеров зерна. И я считаю, это первая экономика улучшится. То, что для того, чтобы Наболов-Николаев в не Небулон отвезти, это там расходы на тонну по 60-70 по гривен было. И самое важное, они же ту прекрасную дорогу, по которой вы сегодня видели, что мы строим теми же автомобилями, которые больше 40-50 тонн давят ее, как раз именно когда жара 48 до 40 градусов и на асфальте даже еще больше, он просто не выдержит, он плывет. Задерживать, закрывать дорогу тоже нужно вывозить зерновые, которые не вырастили. То есть это была проблема. А сегодня не потихоньку инфраструктура появилась в Береславе, они могут спокойно привозить свое зерно и самое они могут заключать контракты на 5 лет и можно будет выращивать ту продукцию, которая им надо. Но очень важно еще сегодня есть такой проект Дунапак, в котором тоже очень много, как бы сегодня было непонятно до девятого года. Сегодня этот проект очень серьезно развивается. Я бы хотел бы, чтобы вы показали сюжет. Так, я хочу подтвердить ваши слова сюжетом, который сейчас да. мы имеем. Пропоную переглянуть. Херсонщина сприятливий регіон для інвесторів. Це підтверджує зведення сучасних підприємств. На початку липня у селищі міського типу Козацьке Береславського району розпочав свою роботу річковий термінал компанії Ніболон. Вартість цього будівництва становила 170 мільйонів гривень. Комплекс звели у надкороткий термін, лише за три місяці. І сьогодні він має наступні технічні характеристики: об'єм зберігання зерна 76 тисяч тонн. Добова потужність відвантаження на водний транспорт 10 тисяч тонн. Сили совологого зерна мають збільшену місткість 250 тонн кожен. А в Цілюбинську триває будівництво заводу «Донапак». Підприємство здадуть в експлуатацію вже наприкінці року. Відтоді тут випускатимуть більш ніж 100 видів упаковок для фруктів і овочів, що вирощуються у регіоні. Важливо те, що на високотехнологічному виробництві нададуть місця для 200 працівників, оскільки підприємство австрійське, то і обладнанням забезпечить Австрій. Его загальная стоимость становит майже 20 миллионов евро. Я немного расскажу об этом объекте. В 2009 году они вложили порядка 23 миллиона евро. И в связи с. Ну, неблагополучным инвестиционным составляющим и, наверное, таким климатом на Херсонщине, они законсервировали, уехали и начали продавать с 2009 года как слады. Как просто инструктура сладов. И когда мы пришли и начали анализировать полностью, что в области делается, Николай Михайлович тогда поставил задачу вернуть это предприятие любыми путями, чтобы оно работало на Херсонщине. То, что... Упаковка для овощей и фруктов, ну, приравнивается, например, как дельфину вода, наверное, нужна. И тогда отправили меня в командировку, я уезжал в Австрию, встречался именно с инвестором, с Хорткорнц Принцем, именно собственник этого предприятия. Он мне рассказал ужасные вещи, которые были на Херсончине, может быть, тогда и в Украине. Я... Упросил его, рассказал ему, что сейчас все поменялось, все совсем. Мы будем консультантом, мы будем вам, вам все, а, Мы все будем. Не он месяца два-три, пока еще не приезжал, посмотрел. Проверил, и я хочу сказать, что первый, куда он приехал, это он поехал без нас, ничего. Мы ее там ждали, он все равно поехал, посмотрел проект Фабрика. Он посмотрел, поехал другие проекты, которые строятся, и он уже, когда приехал на переговоры Николай Михайлович, он уже разговаривал с такой гордостью. Да, я когда-то ходил здесь в девятом году, вообще ничего не строилось, ничего не работало. Я просто приехал в другой город и в другую область, я посмотрел, как все делать. Я уже опоздал эти три месяца. Сегодня я вам обещаю и вам гарантирую, что я начну этот проект. Сегодня оборудование где-то в порядке на 60 миллионов евро осталось, что они довезли, и где-то на 3,5 миллиона на евро, мы сегодня видели, они ставят котел, именно это для производства, именно для оборудования, которое должно работать, устанавливать. Строит наша компания Олеся. Это уже прекрасно. Олеся занимает у нас первые места по рейтингу, именно по индустрии. И мы сегодня видим, как они успешно выполняют эти задачи. Выполняется там дробилка подходов, которые будут оставаться, тоже строится сбоку с второй стороны, мы видели. И выполняется вся инфраструктура именно вокруг завода. Это подводящиеся все дорожные, мы видели, там ведутся бетонные работы. И насколько четко инвестор выполняет свои задачи по меморандуму, которые подписаны между Николаем Михайловичем и собственником в день-день. Обещают нам на, на октябрь месяц в первую очередь запустить именно первые продукции. И к Новому году полностью 100% завод начнет работать. Обороты этого завода будут где-то в порядке 300 миллионов. И на сегодняшний день это важно, что этот инвестор вернулся в Украину. И он всем сегодня говорит, он говорит, Анатолий, у меня где-то в порядке 3,5 тысячи поставщиков. Я всем расскажу, если мне удастся этот проект, я всем расскажу, что на Херсонщину можно ехать, и именно там можно влаживать инвестиции. Сегодня у нас успешно это удается. Проблем, я сегодня был с рабочим визитом, проблем у него никаких нету. Он полностью строится. Мы все являемся консультантами. Сегодня первое оборудование пришло с Австрии уже для, именно для производства. Я видел и убежден 100%, что этот завод начнет работать в те сроки, которые мы наметили. Это ну, для Херсонщины, когда они делают упаковку для арбузов, Проблема сегодня арбуз можно вывести только на КАМАЗе, да, то, что они ну, только борта такие металлические и жесткие, а нам нужно возить это все в Европу. Они делают европоддон, который можно 350 килограмм яблок или арбузов вывести да. до Европы. Понятно, что нужна еще лаборатория, в которой надо будет брать все анализы и экспертизу с этого. Ну, я думаю, что лаборатория у нас тоже в плане есть, мы ее построим вместе с заводом. И самое главное, девиз в этого завода – нет проблем Упаковки, є товар, буде упаковка. Упаковка буде или або на вітрину, або для перевозки. То есть для них це не мають різниці, що э, можна э, сьогодні бы товар, буде упаковка. Це дуже важливо і саме. Я дякую вам за інтерв'ю. На жаль, час нашого ефіру дуже обмежений. Я бажаю вам плідної роботи. Будь ласка, приходьте до нас в студію і звітуйте про роботу, про проекти. Я нагадаю Спасибо. нашим телеглядачам, що сьогодні у студії ми спілкуємося. Увалилися заступником голови Херсонської обласної державної адміністрації з питань економіки, фінансів, промисловості, розвитку інфраструктури, містобудування, житлово комунального господарства, зовнішньоекономічної діяльності та паливно-енергетичного комплексу Анатолієм Семеновичем Хоменко до наступних зустрічей. Дякую всім телезрителям.